Число правильное. Вставляем как есть. С7 килограмма миллиметров. Нас устраивает. Ну, настройки непрочные. Звуковой сигнал есть, больше ничего лазать не будем. Это здесь это модификация, это надо разбираться. Это как бы в их случае лучше. Так, ручное. Это у нас Сохранение воды, экологическая функция. ну, Стоит на будет минимуме. минимум, пускай будет минимум. Тут тоже как бы особо. Это у нас задание 1, 2, 3, 4, 5 миллиметрах на набор воды. В принципе, нам менять ее пока не будем, а тоже это все по ходу дела. Так. Скорости у нас скорость стирки. 1, 2, 40, 20, 50, 60. Нормально. Тоже устраивает. И у нас настройки скорости. 1 отжим, 2, 3, 4 максимально 750. Все, тоже устраивает. Не нужен, уже пошел вверх. Так. Все. Что мы еще здесь знаем?